Ребят, всем привет, с вами Смел, и это уже третья часть про наши любимые сырочки. Да ладно, всем похуй, ты чё? Мы тут немного запас наш достали, который должен был пойти на третью часть. В Ашан мы еще не съездили, поедем завтра, чтобы отснять четвертую и даже, возможно, пятую и серию. Но это не точно. Да, вот такой вот у нас получится долгий проектик на сырки. Просто остановились. Я думаю, у меня где-то хватит одной серии. Но что-то, мне кажется, нет, не хватит. Я все-таки решил этот вопрос полностью закрыть. И самому ради интереса попробовать все. Да ладно, всем похуй, ты чё? Так, в общем, у нас в гостях тот же сырок, который был тогда в Вкуснотеево, только уже с вареной сгущенкой. Сегодня, ребят, будет очень дохера вареной сгущенки. Что-то мы это немного не посмотрели, они же все идут в основном с ванилью, шоколад и сгущенка. Так, потом у нас Yummy United сырок, глазированный с малиной и гранатом. То есть опять двойная упаковочка под Александровский кость. Кстати, он был дорогой, что-то в районе 40 да, он стоил. Вон там бумажечка лежит. Здороваться не хочешь? За меня здоровался. Опять своя корова, только мы ели обычный сырок. Это рожком. Ну, кстати, проверим, как он. Крем-брюле. В принципе, можно. Так. Потом божья коровка, блядь, все с коровами. Тоже опять вареная сгущенка. Блядь, вареная сгущенка скоро снится будет. Потом мультяшки, вода, глазированный десерт, вафли и картошка. Ну, сырок картошка, я думаю, вы все ели. И у него очень мало фанатов, насколько я знаю. Вот все мои знакомые просто ненавидят сырки с картошкой. Мне нравится. У меня мало знакомых, кто любит. Потом у нас советский сырочек идет со вкусом ванили. Просто десерт. То есть он стоил 5 рублей в Перекрестке, это как раз вот... Это 5? Да. Вот это за 5, а тот 20 рублей стоил. Вот и сейчас, кстати, сравним, потому что стоил 20, такая же упаковка и тоже название, то почему-то 20, тот же вкус, блин. Странная тема какая-то. Мне кажется, нас наебали. Потом у нас в гостях сырок, который нам попался паленый, блядь, и просроченный. Мы С решили, ванилью. что еще раз. Да, мы дадим ему шанс, то что внутри должна быть все-таки наклейка, и теперь нас точно не обмануть. И заключительно у нас в том выпуске у нас был Александров. Теперь мы будем пробовать такой золотой слиток 999 пробы. Слишком тяжелый. Да. 50 грамм, кстати, это больше всего из всего вот этого. Но я его как-то пробовал, по-моему, не буду врать. Мне он вообще не понравился. Есть еще серебряная упаковочка. Я золотую пробовала. Серебряную не пробовала. С чем же он? Вроде с сгущенкой. Это с ванилью идет. То есть вот его попробуем. Ну и упаковка, конечно, да, солидная, прикольная. Посмотрим, что вообще себе будет представлять. Так с какого начнем первый? Выбирай. Это давай. Давай его. Yummy United. Погнали. Двойная упаковочка. Может, с сгущенкой? Нет, это малина гранат. И он белый. Белого сырка у нас пока не было в последней серии. Yummy кот Очень какой-то. классно. Да, упаковочка симпатичная, достаточно такая. Прикольненькая. Ну, двойная упаковка уже лайк, ладно. Процентку помнишь как? Красивый. Беленький. Я нам эту, да, тарелку не принес. Видите, хотел вырежет момент. Ой, беленький, классный. Ну да, он такой симпатичный. По-моему, кстати, мне кажется, мы его в первом выпуске пробовали. Нет. Шоколадка немного потрескалась, ребят. Ну, такой интересный. Ну, по размеру пойдет. Но все-таки, опять же, мне кажется, эти сырки для детей все-таки. Тут что-то мы немного охерели. И как раз. Выеживаемся за размер. Хотя мы не хотим толстеть. Ну что, белый шоколад. Так красиво. Ну да, так необычно. Ну, начиночка такое себе. Что-то маловатое, конечно. Ну, необычно. Вот шоколад белый классный, начинка фуфло. Угу. Не, начинка мне что-то вообще не зашла. Мне шоколад понравился. Вот если был бы без начинки, был бы бомба. Ну чё? Ну я бы на черный день оставил. Не стал бы это все покупать. Я бы шоколадки ела. Не то чтобы я там расист, что-то еще. Черные же сырки едим, блин. Кстати, да, вот сырки так прессуют, ебать, белых, ебать, белых сырков так мало. Так, я знаешь, что хочу?
Давай вот это попробуем. У них очень классная формочка. И он вперед всех начал таять, блядь, у нас. Бля. Не смотри так. Ну ладно, первый попробуй. 30-й, наверное, 6 сегодня 11. Нормально. Ну, 40 он должен быть. Не 30. Да? Я читала только что. Вот у этого 30. Пиздец, он цехом издевается. Да нет, он надо мной издевается. Блядь, еще какая-то пленка непонятная. Упаковка хуйня. Вот, ребят, сырок, блядь, да, нахуй? Выглядит тоже. Пиздец, он Отстой. просто весь разъебался. Даже, блядь, пробовать, сука, не хочется. Ну, бери. Я сначала Пробуй. попробую. Бери. Ну пробуй. ты Бери и первый. пробуй со мной, я уж попробовал. Думаете, я Нет, буду... тебе было не Думаю, я очень. буду один в туалет, да, бегать? Сейчас. Как тебе терпеть? Ясно, хуй-то. Фуфло. Но не протухший. Галимое фуфло. Фу. Не, Слишком приторный какой-то. даже Прям. врагу такого не пожелаешь. Отстой, кошмар, фу, не. Не, ребят. А прошлый такой. Ну, он был хороший с ванилью, Ага. со сгущенкой прям, не, все, отстой. Фу. Никогда в жизни не возьму. Так. Творог такой странный. Угу. Какой дальше будет? Картошка? Да, надо фуфло перебить нормально. Ну что, ребята, картошечка вылетает к нам на тарелочку. Вот это будет сейчас вкусно, надеюсь. Я так понимаю, короче, идет вафля сверху, сама картошечка, шоколад. Опять же, если выбирать, ну вот он стоил 20 рублей с копейками. Я бы, наверное, лучше его бы взял, чем обычный сырок. Ну, разнообразить. Ну, выглядит прикольно. Ну, картошка, вафля. Ну не как обычный. Угу. Ну, еще хочу сказать, это не та картошка, которую я думал. Угу. Это фуфло. Я другое думала. Угу. Картошка вообще, ребят, не пахнет. Надо найти Бля, я просто хуею, отвечаю, бля. нормальную. Именно картошку, да. Ну, пошли поедем. Ну, не знаю. Не, фуфло. Не стал бы брать. Вот сейчас просто вот трезвая оценка, то есть, ну, не надо. Я бы не хотел такого. На столе бы я его точно не хотел видеть. Рыбавля плохая. Угу. Мне кажется, если мы сейчас вот до этого рожка потом дойдем, там тоже не очень все весело будет. Ну, короче, в этот раз. И вот давай, да, вот сейчас давай попробуем за 5 рублей. Вот советский сырочек. Моего детства. Когда я еще в садик ходил и ел. Он не должен подвести. Ну да, типа обычный базовый такой сырочек, маленький. Блять, на цвет у него пиздец, конечно. Я теперь не буду утверждать, что он хороший, мне кажется, они их испортили. Такой это странный. Но сказать, что он из творога, это сказать ничего. Сплошная химия. Прям вообще не творог. Сырок отстой. Вода. Не, все-таки сырок моего детства, это значит тот, который за 20 рублей был, он был вкусный. Там хоть что-то было похоже на творожную массу. Кошмар. Не, его... Такой творог странный, типа у них разные. Прям. Да, его брать точно не стоит, ребят. Дизлайк вообще чмошные сырки. Мы в конце ролика покажем еще потом упаковки поближе. Я что-то только сейчас об этом додумался, что точно не стоит брать. Ну, мы заботимся о вас. Принимаем удар на себя. Давай попробуем, короче, эту божью коробку. Опять со сгущенкой. Надо быстрее от этой сгущенки справляться. Я сейчас прям не хочу ее больше. Ни один пока сырок со сгущенкой это не
Никакое место не занял. Все фуфлянские какие-то. Ну, выглядит вроде нормально. Шоколадка приятного оттенка. Внутри сухая начинка. Угу, сгущенки нету. Ты же не хотел сгущенку. Вот. Сплошной сахар и фуфло. Тут прям сахар ощущается. Как много сырков, кстати, вот плохих именно. Вот мы сейчас едим. Ну, хоть один нормальный мы посчитали тут? Мне кажется, нет. Только шоколадку этого. Угу. У белого. Ни один сырок, вот, ребят. Мгм. Из, получается, из 6 никакое место вообще не занял. Даже среднее. У нас еще 3. Бля, будет очень прикольно, если вафля говно. Вот это мне также не понравится во второй раз, а это, блядь, прокисший, блядь. Вообще заебись, прям ролик удался. Я, блядь, с толчка нахуй не слез. Пиздец. Да, блядь, травишься. Ладно, погнали. 3 кота, блядь, дебильный мультик какой-то. Еще, Вот, ни разу да, не видел. кстати, нет, я смотрела тупой. Мне кажется, дети. Для дебилов мультик. Ну, поэтому он для детей. Наклейку ищи. Блядь, что же он как открывается? Наклейка раз есть. Да, наклейка есть. Ну все. И то там, Надеюсь, они протухший. там, кстати, наклейки вроде эти. Как ее, которые вот эти, блин, в магните их раздавали. Скрипыши, во. Разные морды скрипышей. Брат их собирал. Я тоже. А, нет, у тебя семейка котов. За наклейку лайк, блядь, наконец-то. Ну, он типа большой. Да, сырок выглядит приятно. Не, я думаю, это нас не должен подставить. Мы дату смотрели. Ничего. Наконец-то, блядь, я съел сырок, а не хуйню. Неплохой. Не сказать, что прям вау, но сырок. Творог похож на который вот на тот. Тоже такой. Не за мне вкатило. Ну, я оставлю его на черный день. Кстати, странно, с вареной вроде сгущенкой. А, нет, это с ванилью. Мгм. Я думаю, что такое приятный. Короче, все сгущенка портит. Да. Своя корова, крем-брюле, ребята. Это уже 3-й рожок за 3-й выпуск, который мы будем пробовать. Первый нам, да, угодил только? Ну, я думаю, это, да, это копия, мне кажется, того же самого. Опять те же вот эти вот крошки шоколада посыпаны здесь. Вафля Типа, вау, мягкая? что круто, да. Вот я Ну, поэтому знаешь. переживаю. Мягкая. Ну, вроде прикольно. Ну, сахара до хера, опять же, блядь, либо уже просто все сладко. Ну, лучше, чем тут, блядь. Была бы Однозначно мягкая лучше. вафля, было бы круто. Он однозначно вкуснее. Так, наконец мы добрались до нашего лидера. Такого солидного. Бля, блатной, бля! Его я даже в коллекцию не буду оставлять. А сейчас понравится? Не понравится. Не, я прям уверен, что мне Уже не понравится. негативно настроен. Я простой парень, блядь, я не богатый, там что-то еще. В смысле? Уже нищий. Ребят, опять же двойная упаковочка, но выглядит прикольно. Такой ангелок здесь еще, или Купидон, кто это? Ну, ангел, скорее всего, в таком, в олдскуле. Ну, кто-то за татуировщик шарит, поймет. Не, ну выглядит прикольно, что. 50 грамм. Ну, я сколько даже смотрел обзоров у других парней, все на этот сырок скажут, что фуфло полное. Все абсолютно. Он, блядь, Красивый. он большой, да, такой, то есть. Нихуёвый такой размерчик, реально как слиток. Ну, мне кажется, просто за упаковку, ну, вот бабки. Ну, то есть, ну, я вот не отдал бы за него 50 рублей. Я лучше от палочки куплю за 32. Ну, а ты его так любишь у нас? Я не помню, но мне кажется, он вкусный. Сливается.
шоколадка, цвет некрасивый. Блять, вообще непонятно. Я вот опять его не могу понять. Я его оставлю на черный день все-таки. Типа вроде съедобный. Ну я бы лучше взяла вот это. Да, с котиком. Он котик подержал. Бля, ребята, это пиздец. Тут Точно. много шоколада. Ну, шоколад вроде более-менее, но масса мне опять непонятна. Может, просто мы вот этого фуфла переели в самом начале, и теперь все непонятно. Так что какие-то такие вот дела. Так что, ребят, ставьте лайкосики, потому что, ну, столько сахара, это вообще пиздец. А нам Ничего не еще... понравилось. Да. Только один срок заслужил. Место почета, блядь, здесь. Какой? Трикота. Ну и то он на черный день пошел. Не. Выпуск какой-то прям несъедобный получился. Что-то вообще подстава. Потеря. А если мы что-то взяли, кстати, новый сырок, который вот эти с красивым формочкой, хоть кто-то бы что-то Да. затащил, как какой-то раунд выиграл. Так что пойдем в Ашан, будем Ну, снимать шоколадку четвертую. этого вкусная. Ну пойдет, да, белую. Так, еще раз, ребят. Ближе к камере. Вот этот сырок фуфло не брать. Мне кажется, кстати, их так бы никто не взял, потому что ну, они какие-то непопулярные. Я сам, то есть, прям вижу буквально. Вот это тоже своя корова. Не брать. Ну, короче, все, что тут было, не брать. Ну да. Вот этот вот сырочек еще можно взять. Главное не со сгущенкой, блядь. Перекрестки вот такие по 5 рублей. Фуфло не брать. Если будет стоить 20, это другой сырок, его можно брать. Божья коровка. Тоже. Да, тоже фуфло. Его тоже не брать. Вообще какие-то все ноунеймы, блядь, непонятные. То есть... Вот это типа картошка с вафлей, блядь. Да, Мультяшка. Ох, хуета, пошла нахуй. Вам тебе, пошла еще сраться здесь будет. Его тоже точно не брать, не надо. Не надо, ребята. Вот это вот не покупайте на эту упаковку, типа он беленький такой там с ягодками, все дела. Ну, Нет, шоколадка вкусная. вообще нет ничего подобного. Фигня полная. Ну только да, за шоколадку, ну блядь, чего вы только шоколадку будете, если вы хотите сырок. Вот это вот тоже лучше не брать. Дрянь полнейшая, лучше брать именно с ванилью. Вы видите, какие мы богатые, блядь, мы надкусили его просто, блядь, выкинули. Сейчас дойдем. Потом. Так что, ребят, вот как-то так. Будем снимать 4-й выпуск. Посмотрим, что там получится. Что-нибудь вкусное. Да, я надеюсь, что мы в Ашане найдем что-то необычное и прикольное. Но это будет точно заключительная серия. Потому что только, блядь, сырков я уже не увожу. Мне уже хуево. Уже все приелось. Да, я никогда столько не ел сырков. Даже я. Это что-то вообще... Я на последних... Ну, это только у тебя их начал пробовать как-то, вот, когда к тебе приходил в гости. И все, а так я, ну, сколько, саму детство почти не Подсадила ел. его. Да нет. Ну, просто Да реально нет. такое. Это получается... Мы с племянником съели по 20 сырков. Когда первую часть снимали, у нас не вышла она. Сейчас с тобой съели сколько, блядь? 30. Может. Ну да, около 30. Это хорошо, что мы еще пополам едим, прикинь, в одну рыло есть. Ой. Бля, это вообще пиздец, ребят, все, не кошмар. Завязывай, да? Ну а что будем, кстати, следующее снимать? Что? Я тебе потом скажу. Мы не будем спойлерить. У меня очень много идей по поводу еды. И скоро, ребята, ожидайте на канале. Будут соцэксперименты и пранки. Так что вот так. Поэтому, ребят, всем большое спасибо за просмотр. Ставим лайкосики, подписываемся на каналчик. С вами был Эдсмайл и Вероничка. Всем пока. Здоровья, детка, всего-всего. Море удачи и дачи в море.